Гош, а где твой Порш? Порш, Порш. Порш, Порш. А где твой Порш? Так, пока все работает. Так, работает. Все, запись пошла. Привет всем. Приехал автомобиль у нас с Ивановской области. Это недалеко от города Ярославль. Иваново стоит у нас город. Город невест, кто не в курсе, да? Владелец у нас Михаил. Приветствую, Михаил. Здравствуйте. Скажи, пожалуйста, Михаил, откуда с Ивановской области? Город Тейково. Тейково. Это у нас где-то на конце, ближе к чему там? Ближе в сторону Владимира. Ближе в сторону Владимира. Ага. Так, смотрите, машина 11-й год, комплектация, если переводить на киевские комплектации, это люкс. Здесь полный привод, автомат, комбинированный салон. Еще потом две комплектации будут с большим экраном, с люком, там вот это все. И с комфортным доступом, с кнопкой запуска. Здесь все с ключа. Так, пробег 174 тысячи. Покупалась машина примерно год назад, чуть побольше, чем год назад, при пробеге 150 тысяч. То есть владелец Михаил наехал 24 тысячи, наездил. И приехал к нам, как купил, приехал к нам сделать эндоскопию. Эндоскопию сделали, задиры нашли. Я не помню, что там у нас было. Не помнишь? Не помню, честно, да. Год назад было. Ну, задиры были, хорошие, да? да, Да, уже. и стучало уже, да? То есть уже знал, что с задирами машину покупаешь? Уже знал, ну, изначально продавец сказал, что цепь стучит, но я уже знал, говорю, на эндоскопию поедем, и он сразу же Ага, скинул цену. хорошо. Вот, и вот, дождавшись в своей очереди, владелец приехал. Вот он у нас. Машинка стучит, маслице кушает хорошо, где-то 600 грамм на 1000 километров, ну, по утверждению Михаила, да? Вот. Где больше жрет масло? В городе? Или, Да, у меня в основном городская эксплуатация. А город у вас большой? Тейково? Нет, нет. Совсем маленький, Три да? светофора. Ясно. Так, и меняет масло 8, 9, 10 тысяч, да? Да, Так 6 скажем, литров поддон потом. Да, 6 литров поддон. Дальше. Масло Lukoil Genesis 5В30. Да, совершенно верно. Вот. Это вот год ровно льет его, ты льешь, да? До этого лил, матюль? До этого Shell Helix. Shell Helix. Ультра, да, который. Вот, да. Как узнал, что задиры, забил на хорошее масло. Вот. Ну, для кого-то и Lukoil Genesis хорошее масло, особенно при теперешних реалиях. Кстати, сейчас масло все подешевело опять, ну, упало все. Вот. У них конкуренция пошла за Россию. Вот. Так, что еще там не сказали? Что еще-то не сказали? Вроде все. Машину... да, 3 владельца. Машина московская, 3 владельца. Так что пробег может быть нереальный. Вот, 174 тысячи. Вот, ну, московская По машина, крайней она... мере, эксплуатировалась 9 месяцев. Да, ну, через ГАИ пробивал, говорит, что там все как бы пробег присутствует. Везде записи стоят там на ТО, да? Что у нас... задница битая, да? Говорил, да? Крышка багажника. Да, крышка. Из-за этого нет знака. Бампер снимали, кузов на месте, все только Крышку чуть красили. хлопнули, да, крышку замяли. И они... Цвет разный. Да, поэтому я сразу же как бы определил. По морде все нормально, да? Морда, да, все нормально. Так, значит, дополнительно здесь мы обслуживаем стартер с генератором, ну, при пробеге 174 плюс. Это нужно сделать, да? Теплообменник мы не ставим от G4KE, обойдемся. И еще мы заменим масляный поддон с 6-литрового с датчиком уровня на 4-литровый. Все равно Михаил в дальнейшем собирается менять почаще масло после капиталки, да? Да. 1006-7, поэтому как раз 4-литрового хватит. В принципе, все. Михаил присутствует с нами. Катализатор на месте? Катализатор на месте. Катализатор на месте. Год назад смотрели, был в состоянии нормально. Все, давай запустим тогда машинку. Заведем, послушаем, капот дернем, да? Сань, привет. Открывай капот. Сейчас откроем, и стук прекратится. Он идет вверх. Хотя нет. Еще больше. Ну, тем летом было, год назад было поменьше, да? Чуть-чуть, да, поменьше. Не сказал бы, что сильно прям вырос. Но... Ну все, даже газовать не буду, не так все слышно. Все, глуши, Сань.
Сашка, что скажешь про машину? Да ничего. Нормально. 174 тысячи, третий владелец, Выглядит неплохо. 11 год. Ага. Ну, там крышку багажника с бампером подкрашивали. Вот. Они родные стоят, их подкрашивали. Там видно просто даже на камеру. На камеру очень сильно видно, что Да? разный Ага. цвет, да. Поэтому надо признаться. Нечего скрывать. Вот. То есть вот так вот, когда смотришь глазом, ты не видишь. А вот потом, когда я монтирую, бывают такие оляпистые, прям все раз, да. Вот. Особенно вот светлые тона. Так, Сань, расскажи, что с этой машиной, что она не въезжает-то? Это московская предыдущая автомобиль у Мы нас. это, датчики парковки ждем. Что-то хороших нету. Ага. Оригинальный приходит левак. Или отказывают. Что ты на стоянку ее не гоняешь? Туда-сюда гоняешь постоянно. Ну Поставил так бы. ее делать же надо. Там провода все оголенные. Что ее Так когда придут, тогда и пригонишь со стоянки. пускай не сильно мешает. Ясно. Туда-сюда просто гоняем. Тут обычные лампочки же, да, стоят? Да, да. Да? Не ксенон. Так, все по-старому, все покажем, все нюансы. Будем снимать бампер, мыть радиаторы. Там все и увидим. Не снимал бампер-то? Нет. Вот. Начинаем разбирать, да, Саша? Да, да. Начинаешь? Сейчас Готовишься? чуть-чуть приберусь. Все. Подкапотное пространство владелец не моет принципиально для того, что боится, что с электроникой что-то будет. И так лучше, так виднее, что что-то, не дай бог, если потечет, да, то это все видно. Вот. Так стойка еще нормальная. Вот, да, для своих лет хорошая. Есть намного хуже стойка. Вот, которая, хочу сказать, что дорестайлевые машины, они без герметика. Вот здесь шов. А после дорестайла, там 13-й год, уже с герметиком пошла. Там уже нет гнили. А вот на этих машинах уже гнили. Из-за года, из-за эксплуатации и из-за того, что еще нет герметика. Смотрите, тут еще хлеще, чем всегда. Вообще, надо что-то делать срочно. Так, еще что? Датчик, да? Из-за чего есть желание поменять. Все равно провода, коса не идет к датчику. И каждый раз переплачиваешь просто лишние 2 литра. Ладно бы еще коса подходила, да, и ты знал, за что ты переплачиваешь. Ты постоянно был бы уверен, что у тебя, если что, на панель приборов выведется то, что у тебя масло заканчивается, да? А тут датчик есть, а он не работает. Ну и нахер он нужен, зачем переплачивать 2 литра каждый раз? Так, все прямо на ходу снимаем, друзья. Саня не дает тут расслабона никому. Да, Сань? Да, ничего. Саш, скажи про катализатор, что там? Катализатор как новый. Хорошо. Свети. Ага. Там какие-то точечки есть, но Беленькие, ничего страшного, ну, это да. везде есть. Отлично. Че, какие сложности? Никаких. Все ровно. Откручивается как все? Да, все нормально. Рожа тоже, смотрю, вроде не битая, так что разбираться все будет хорошо. Сейчас уже практически вытаскиваем двигатель. Все идет к тому. Из навесного здесь у нас помпа под замену идет, 3 ролика под замену, муфта живая. Заслоночку всю промоем как следует, грязненькая. Саша накидывает подрамник, колеса, рулевой вал. Готовит на колеса, в общем, ставить ее. Сейчас будем снимать бампер и мыть радиаторы, снимать радиаторы. И на парковку машину погоним, на стоянку потащим. Ну что, навесное все снято. Крышка клапана снята. Сверху все желтенькое. Не такое чистенькое, да, Сань, как всегда? Грязненькое. Что будет снизу? Грязненькое, да. Посмотрим, что будет снизу. Здесь мы помыли радиатор, выгоняли машину, подкапотное помыли. Радиатор сильно был забит. Ну, это он первый на себя принимает удары от насекомых и мух. И второй радиатор с вентилятором. Вот. Вентилятор, радиатор. Все помыли, сейчас собираем. Грязи было очень много. Честно. Друзья, головка снята. Второй цилиндр, третий цилиндр. И нагруженная. И теперь смотрим нагруженную. Давай второй. Задиры большие. Одинаковые задиры, что третий, что второй, да? Да, вот на четвертом На больше четвертом всех больше. самое.
Самый большой. Ну и на первом даже есть. Если здесь что у нас? Первый не удастся Ой, в этот раз. даже здесь задира. На первом не удастся в этот раз сэкономить. Ну Михаил. ладно, что да. Вот, мы Придется, хотели тебе придется, не делать придется сэкономить. раскошелиться. Придется, да, растачивать тебе. Так, по маслу, что, Саша? Ну так. Промоено. Ну есть, я бы не сказал, что много. А какой расход-то был вообще? 600 грамм На что? на 1000. Так много? Такой большой? Пошатай, вот. Мгм. Ну, в общем, задиры есть. Мог бы ездить еще столько же. Как распредвалы, Сань? Распределил в очень хорошем состоянии. Постели? Да, тоже распредвалов хорошие. И фазики. И фазики поездят еще. Так, ну, сейчас теперь разбираем. Снимаем коробку, переворачиваем. Болт, кстати, оторвался один. Да. А, болт оторвался. Какой? Вот этот, по-моему, у тебя, да, здесь. Который. Болт оторвался. Ничего сделать не могли. Показываем вам колено, этот масляный насос. Вот. Еще есть у нас вопросы к масляному насосу, хороший он или нет, да. Ну и к колену. Здесь что, Сань, с цепью? Вытянуто? Все вытянуто было? Да, как обычно, 170 тысяч мы поменяем в любом случае. Не будем что ли. Ну так, грязненько чуть-чуть. Дальше смотрим. Так, теперь здесь морда собрана. Сейчас последние гаечки закручиваем и закрываем. Ставим аккумулятор и закрываем капот. Это какой, Сань? Это первый. Что, показывай. Выключи свет сразу. Ну, кольца залегшие. Задирчики даже есть на первом. Мотор грязный, нижняя плита прямо в усмерть, да? Ну, не чистый. Бывали, Где она, Сань? бывали и грязнее, вон их стоит. Вон плита. на Сейчас. тазике. Друзья, вот. Бывали грязнее, бывали чище, ну, не чистый, да. Это вот сожженный тепловой режим, все. Переезжали на масле или масло Не, ну так вот паленое. по этой какого поршни-то вот подотмыто. Но они не чебурашки, да, с черными ушками, блядь. Как пирожки горелые, вот, чебурашки, блядь. Ну, сейчас чебурашка популярен. блядь. Вон из Альтаира-то как всех выгнали. 5 кинозалов одновременно работают. Какой-то придурок нажал пожарную кнопку. Да? Пиздец всем сеансам. 5 кинозалов одновременно работают, да, вот есть вот такие торговые центры. Там, по-моему, даже 6. Ну вот. Но работало 5, как говорят. Сеансы были в 5. Или, может, Все, там на 30 минут выгнали людей, они все замерзли. Гололед, пожарки там застряли, не могут подъехать, потому что каша. О. Давай. Это второй, да? Третий. Ага. Четвертый, друзья. Так, кто не в курсе, здесь гильзы есть. Тонкостенные гильзы, чугунные, все нормально. Ну, В четвертый. алюминиевом блоке. Вот четвертый, всех больше задирчики. Так, подожди. Вот так, во. Ага. И все. Все кольца залегшие. Так, что, насос? Насос разбираем в прямом эфире, смотрим. И на этом мы все. Так, кто там просил, говорил, что почему не меряете? Друзья, а что мерить-то? Мерить что, часто его? Что его мерить-то на самом Что деле? его мерить-то? А там одни задиры. Что там мерить? И так все понятно. Ну, и так в росточку идет. Что мерить? Вот потом, когда приходит, Саша меряет после ростовщиков. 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 Как колено-то? Колено вообще, ну здесь прямо мусора не было даже нигде. И вкладыши без, Да. без полосочек? Без полосочек, да. Ты включай себе свет, это потому что тебе можно тут уже, надо, да. Можно, да. А на клапанах что тут? Тут клапан. Продукты износа. Тут не это, не сеточка в блоке была. Нет. Тут Здесь на ты- клапанах сеточка, да? Я Да, что-то здесь просто вот вижу, грязь одна и все тут набросал. Ну, в целом нормально. Одна какая-то полосочка Ну, да, есть, но она не не критичная. критичная, да, не сильно. Оставляем. Да, насос оставим. Ну, в общем, по минималочке обошелся, видишь? Оставляем. Ну что, все тогда? Все, да, все. Всем пока. До встречи. До встречи.
на сборке, друзья. Всем пока. Сосед купил народный автомобиль. Надо попросить у него поснимать его в салончике везде, да? Поспрашивать. Наверное, полный привод. Хавал Джулион. И это, как вы считаете, друзья, вытягивает ли на такой большой машине движок 1.5? Все равно же до 3,5. Он же без турбины едет. Потом только турбина включается. Как для пробок? Нормально это или нет? Тем более робот на них. Что-то вот у него сзади номера нету, а спереди вот такой вот номер. Странно, куда он задний номер дел. Светодиоды, все дела. Джулион. Все постепенно перейдем на Китай, просто это вопрос времени у всех. Все, при сдаче в трендин своей машины. Выбор-то небольшой, или кореец за 5, да? Или вот такая за 2,5-3. Конечно, будут выбирать такую. Потому что кредит, проценты огромные на кредиты сейчас. И все остальное. Всем здравствуйте. Сань, здорово. Привет, привет. Начинаем сборочку машинки из города Тейково Ивановской области. Вот. У настоящего военного. Настоящий автомобиль. У него полноприводный, не помню. Что-то я забыл. Что-то Да. не помню, да. Да. Ну что, Саня тут уже колдует над поршневой, собирает. Посмотрите, как все запаковано. Да? Как с завода, да. Как с завода. То есть сейчас используем автовелт поршневую, колечки автовелт. Здесь все помыто. Шатуны, все помыто. Вот, бугеля. Саша греет, чтобы палец одеть. Здесь вот так вот одевается. Что, Саня, автовелт нормальная? Ну, пока вроде как ни разу не подводили. они. Тебе нравится, да, все? Ну, Я да. тоже на автовелте езжу. Это ты у нас на митсубисовских поршнях, да, У меня- ездишь? У меня автовелт. Нет, У меня автовелт, только не митсубишевские. подожди. Ну, эти для G4 КД, а у меня да, для да, Mitsubishi. да, у тебя, ну просто для Mitsubishi у тебя, от автовелта. А этот что приехал, Сань? Что здесь? А помпа за это сломалась. Ну и Ясно. заодно отдали генератор обслужить. Уже устал. Все ясно. А где у тебя блок-то, где головки-то? Вон головки стоят две, раз, два. И блоки там же. А, и блоки вижу, вон там. Что сделали? Расточили в ремонтный размер. Помыли все, отфрезеровали. Плоскости. Вывернули заломыш, если помните, сломался болт. Мы головку откручивали. Да, Ага. да, когда головку вкручивали. Вал помыли, отполировали. Ага. Всё. У нас, слушай, вот так вот в общей сложности у этих моторов с валами-то ничего, все нормально, да, всегда, с коленвалами-то? Очень редко, когда бывает. Да, да, да. Очень А с редко. распредвалами что? А тоже нормально. Ну, в целом, все нормально, там все терпимо. Ничего, никакой там шлифовки, Что у нас дополнительно? замены. Ой, а что-то я не помню. Посмотрим. Ну, стартер-генератор точно здесь. Вот обслужили стартер-генератор, вон они лежат. Здесь? Ага. А так-то вроде больше ничего, что-то, насколько я помню. Ну, там стойки стабилизатора он просил поменять, но это уж ладно. Это... Не помню, там сейчас посмотрим, почитаем. А, он еще все жидкости просил поменять. Жидкости, по-моему, да. Или это на спортаже на рыжем? Нет, вот на рыжем спортаже там очень много, да, всего. Поэтому в голове все перепуталось. Да. Сейчас это. Что здесь от Magentisa, да, блок? Ну, вот справа от Magentisa, да. Ага, G4KA. Будем И его коленвал. тоже, наверное, в пятницу будем собирать, я думаю. Ага. Друзья, смотрите, коленвал полноценный, все щечки на месте. Вот, кстати, на Magentisa коленвал-то пришлось в ремонтный размер. Ага, ну ладно, потом расскажем, да? Ну да, когда до него дойдет. Так, здесь и здесь коленвал, да? Кастрированный, не хватает масляного тумана из-за этого. И верхушка греется, залегают кольца.
в верхней мертвой точке. Вот. Ходил на стоянку, чистил машины все наши сегодня. Все замерзли. Тоже определенная трудность. Перевозка со стоянки с замерзшим лобовым окном. Машина же без двигателя, не погреешь ничего. Такие нюансы. Сейчас одеваем колечки, да? Да, сейчас кольцо будем ставить. Друзья, ну что, блок готов. Весь блок продули тщательно. Саша все промерил за расточниками. Все аккуратненько, все сходится, все взвесил, проверил. Сейчас все помазано с маслом. В данном случае масло используется. Смазка, да, еще есть, и масло. Вот и сейчас будет уже засовывать поршенечки. Поршни на месте. Форсуночки, друзья, от G4KE. Площадочки теперь не навариваем под G4NA, а сразу же ставим родные форсуночки, но только от блока G4KE. Вот. Поршенечки торчат. Сейчас Саша подберет вкладыши, все оригинал. И с бугелями разберется. Потом. Тут интересная история с бугелями. Вот две пятерки. Угу. Единичка, я так понимаю, что это единичка. Вот, можно подумать, что две четверки. Угу. Когда разбирали, не посмотрели. Угу. Я так понимаю, что это второй. Тут, наверное, четное отмечено. Ладно, сейчас разберемся. Понятно. В общем, непонятно с цифрами что. Пятерочка, пятерочка, четверочка, единичка, троечка. Значит, где-то двоечка потерялась. Вот, сейчас колено, нижняя плита, топливный насос, поддон, потом переворачиваем, ставим коробку и собираем уже вверх голову. Коленвал на месте. Саня, полуоси не забудь, полукольца. Так, друзья, если вы помните, здесь нужно поменять поддон. Вот у нас новый щуп для 4-литрового поддона. И вот 4-литровый поддон. У человека стоит 6-литровый поддон с датчиком уровня масла. Но если кто постоянный зритель, вы помните, что KX-35 провода к датчику не подходят. То есть вы ездите, думаете, что у вас работает датчик, заправляете 6 литров каждый раз, и это все зря. Вас просто развели. А может не думаете, что работает датчик? Да. А может не 6 думать. литров. Просто 6 литров каждый раз переплачиваете. И вот тут человек решил все же один раз заплатить за поддон. Щуп нужно поменять, потому что они разные, да. Теперь он будет экономить каждый раз на 2 литра меньше заливать масло. Вот. Поздно, конечно, да, уже полжизни машина прожила, но хоть что-то. Как-то так. Полный привод у нас, да, походу? Вон у тебя тут эти крышки. Полный привод, да. Обслужить надо еще. Ну что, колено прикручено, все крутится. Нижняя плита на месте. Вот она, на герметике, все почищено, продуто. Устанавливается масляный насосик. Новая цепь, новые натяжители. Для башмака натяжитель. Вот. И сейчас Саша заглушки ставит. Правильно? Еще сальник ставлю. Сальник и заглушки не забудь, Сань. Да. А то без заглушек плохо как-то. Все притянуто динамометрическими ключами. Распредвалы тоже притянуты. Так. Цепь новая, башмаки новые. Все по меточкам выставляется. Гидравлический натяжитель тоже будет новый. Здесь тоже новое, смотрите, все. Чик-чик. И потом клапанную крышку. Ой, то есть переднюю крышку одеваем и клапанную крышку одеваем. После этого начинается у нас обвес навесное прикручивать. Еще полный привод надо обслужить будет в раздатке. Так, машинку пригнали. Течет вся. Посмотрите, стекло. Кое-как расковыряли вот тут вот дырочку небольшую, чтобы видно хоть что-то было. Даже дворники и то все во льду. Посмотрите. Это лед.
и там. А вот эта сторона нормальная. А с той стороны двери все заледенелые. Ветер дул. В общем, машину пригнали, двигатель собран, мотор. Раздатка обслужена. Вот новая крышка, сальник, которая пыльник закрывает. Новый ремень, здесь навесной, да? Ролики новые, все три. Муфта старая, да? Муфта старая. Все. Что тут с катализатором? Все нормально, да? Мы же оставили, да, все? Так, фильтр. Ну что, теперь какая процедура? Поднимаем автомобиль, снимаем колеса, подрамник, рулевой вал. Вот. Двигатель закатываем под автомобиль. Автомобиль отпускаем на двигатель, прикручиваем подушки. Вот. Подрамник, колеса. Снизу все собираем, сверху все собираем. Аккумулятор на зарядочке стоит. Вот. И запускаем, заливаем жидкости и запускаем. Здесь из дополнительного мы сделали стартер-генератор, обслужили. Вот. Теплообменник здесь не ставится. Форсунки стоят, да? Свечи новые, НЖК поставили. В общем, все, полный комплект. Вот такой ремонт примерно с запчастями под ноль, под завязочку где-то около 170. В общем, если какие-то уточнения хотите, это Сане набирайте, пишите Сане. Потому что каждая машина индивидуальная, дополнительного каждый человек просит по-разному. Да, кстати, здесь еще сейчас заливаем масло в коробку. Да. Оригинал у нас или ЗИГ? ЗИГ красный, да, который? Процесс идет полным ходом. Снизу практически все собрано. Подрамник на месте, колеса остаются. Сейчас рулевой вал Саня прикручивать полез. И сверху практически все. Сейчас скоро заливаем жидкости и запускаем. Ну что, заливаем маслице, друзья. Поддон поменяли, теперь здесь 4 литра. Сейчас на этом маслице поработает у нас двигатель, заведем, запустим, погреется, и мы его сольем. И потом нальем. Постоянно мы на время обкатки мы заливаем вот такое маслице. Бардаль. 5В40. Кстати, сегодня на эндоскопию приезжал человек. До конца, до упора прямо у официалов, да, это, обслуживался. И там до сих пор заливают, что там, ЗИГ? ЗИГ 5В40. Ну, это не до сих пор, они только начали. Ну, Так они шоу. это, к слову, о 40-ке, я имею в виду. То, что официалы в КД льют 40-ку. Вот, так что, Ну, каждый, да. в каждом сервисе по-разному, скажем, оценка. Да, да, да. Так, сейчас антифриз. И запускаем. Так, ну что, все, ключ на старт. Ключ на старт. Все готово. Предохранители воткнули. Что-то засвистело. Это, наверное, опять компрессор кондиционера. О, прекратилось. Подсвистывает. Ну, ладно, сейчас поработает, посмотрим. Все, вроде прекратилось. Так, смотрим течи. Слушаем. Салончик, ты какой ухоженный. $175. Тоже еще не прихлопалась, Сань, дверь-то. Да, еще Не закрывается, смотри. Видишь? Да, Вых- еще состояние нового автомобиля. Состояние нового автомобиля. Ручка, правда, протерлась. Ну, бывает. Ну, Прихлопается. Ну, еще прихлопнется. Лет да. через 20. Смотри, тут уже даже резинка порвалась, смотри. Пока прихлопнулась. Видел? Или что это?
Это, наверное, так и должно быть. Нет, это с этого, я думаю, что... Вот отсюда свалилось? Вон, видишь, что-то? О, Да, это у них бывает. свалилась резинка. А у нас такой нету, да, по-моему? Есть, тоже бывает сваливается. Ага. Это мы к тому, что когда вы покупаете корейский автомобиль, двери плохо закрываются, и вам в салоне говорят, что прихлопается со временем. Ага. До сих пор прихлопывается. Поднимаем машину, смотрим снизу. Пока все нормально. Не забываем, нам нужно еще выставить уровень масла в коробке. Ну, это уже не будем, наверное, показывать. Ну что, лишился топливного этого датчика. Поддончик. Датчика уровня масла Да. аварийного. Вот эту, смотри, здесь еще этот Это железный старая, поддон. да, старая. Еще железный поддон. Откручиваем вот этот болт, греем коробку до 60 градусов по компьютеру и должно потекти струйкой. Если потечет тоненькой струйкой, значит всё хорошо. Значит, все хорошо, да. Если толстой струйкой, ждем, пока вытекет до тонкой струйки. Если не потечет, то значит еще добавляем масло. От 50 до 60 градусов. Пока все хорошо, снизу шумновато. Пробка обычная, да, она была которая, да? А она с поддоном, С поддоном. И И шайбочка. с шайбочка, поддоном, да? Ты шайбочки купил? Да, купил. Ну, все вроде. Неплохо работает. Все притрется, будет тихо, спокойно. Да. Что, китайская резина, да? Вингуард. А я не знаю, что там. А? Родстоне. Rotation. Вин Спайк. Ну, наверное, Китай какой-то, Нет, да? на Корее. А, Корея, да. Притащу пока бочку. Ну, в общем, друзья, греем машину. Потом сливаем масло, меняем фильтр и заливаем постоянное масло на время обкатки. Обкатку автомобиль будет проходить 1000 километров примерно. Можно чуть побольше. Ну что, сливаем масло. А сейчас мы заливаем маслице, проверяем антифриз, добавляем его, выставляем уровень масла и запускаем. Запускаем. Ну все, сейчас никаких свистов, писков. Все ролики приелись, притерлись. Мотор протирается. Будет все работать тише и тише. Нагреется, будет вообще очень хорошо работать. Сейчас выставляем уровень масла в коробке. И заканчиваем. Лед до сих пор не растаял. Сань, ну что завтра делать будешь? Так а что, поменяю стойки стабилизатора, просили задние. Погоняем его. Массу Кого? забыл сделать, А, потому что купить ее не получилось. ты говорил, нету Она что-то масс, да? Не, ну они там ждать это почти больше месяца, 1,5 месяца. Мгм. А снять я ее забыл. Ну, Ага. Я думаю, завтра сделаем. Поменяем провод. Обожмем и Старую, поставлю, да. Ага. Да. Ну, на одной пока работает. Ну и все. И будем звонить клиенту, да? Да, и будем звонить, посчитаем, будем звонить. Ну, углы отрегулируем. А, да, углы пойдет. Да, и будем, если все в порядке. Ну тогда все, сейчас запишем звук без петлички и прощаемся с вами. Всем пока, друзья, до следующих Счастливо. встреч. На самом интересном месте